Широкую известность принесли эти изделия гусь-хрустальному заводу Владимирской области. Незаурядный талант нужен, чтобы сварить стекло и создать красивую вещь. Но главными мастерами на заводе испокон веку считаются алмазчики. По старому обычаю, алмазчик, проработавший 10 лет, получал право сделать что-нибудь для себя, на память. Так из поколения в поколение накапливались в семьях алмазчиков уникальные изделия из хрусталя, подтверждающие мастерство династий. Одна из таких династий – семья Чихачевых. Это про него, Чихачева-старшего, говорили на заводе «мастер», нашего гусевского закала. Дед его здесь работал, и сам Николай Федорович 45 лет наносил алмазную грань на изделия, которые экспонировались на всесоюзных и международных выставках. Сейчас кавалер ордена Ленина Чихачев на заслуженном отдыхе, но остались на заводе 50 алмазчиков, его бывших учеников, среди них 2 сына, Евгений и Станислав. И про них уже говорят, как говорили про отца и деда, мастера гусевского закала.